Приятного времяпрепровождения. С вами, как всегда, Козел Альпийский. У меня еще не было таких съемок, как звери заходят домой. У меня были съемки, когда они выходят. Вот примарх саламандр контролирует. И вот это животное тоже все знают. Вот они в бункер, видите, все зашли домой. А кто-то еще на выпасе остался. Вот, например, козлы тоже начинают какой-то ерундой заниматься. Надо от дерева их прогнать. Вот. И вот сейчас они все. Вот видите, даже маленький стебелечек борщевичка вырос здесь, прямо у входа в бункер. Видите, ветер закрыл воротину. Вот видите, как бывает. Кто успел, тот успел зайти, а кто не успел, тот остался здесь. О, какой ветер. Ветер очень сильный. Вот сейчас засниму, как козел съест этот стебель. Видите, как он его обдирает, ломает. Сила челюстей у него очень мощная. Тем временем, видите, козел с чубом хотел дверь сам открыть, но у него не получилось. Продолжим смотреть за блондином, как он съедает стебель. Не знаю, продолжит он его есть или нет, но, видимо, ему... А нет, вот другое животное подошло. Вдвоем они, наверное, сейчас справятся. Вот и так, короче, и так будет с каждым.